клиент так странно относится, типа с ними, типа, знаешь, что кого вообще гуру. В той области он ходит в шортах и карго, знаешь, в карман. Ух ты, ёб твою мать. Копать. Стой, он прицелил. Юмор ФМ представляет. Ёб твою мать. Нет. Смотри, блядь, смотри. Сука, блядь, почти, блядь. Полный олень, блядь. Полный олень, блядь. Нахуй. Бля, вообще, убей его, блядь. Оторвался. Посыпались запчасти, я и думаю, что с него сыпется-то все. Сигнал камеры ДПС.
Так и есть. Ох ты. Что? Ну что, будешь в телефон залипай.